Красивое яблоко у меня есть. Пойду я дам ему. Дам графу. Он у нас любит яблоки. Граф мой. Ты мой мать. А будешь яблок? Ущия. Граф, моя яблоко. Ты мой мальчик. Когда на плите появляется хоть одно яблоко, мы знаем, кому его нести. Может, тебе порезать на кусочки? Ага, мочек мой. Ты хочешь меня погладила? Давай, поглажу тебя, поглажу. А яблоко потом? Ешь яблоко. Иди в будочку, покушай будочку. Не заберу, не смотри на меня так. Ты его по чуть-чуть берешь, да? Ты мой мальчик такой. Маленькими кусочками, да? Так смотрит, как будто бы я у него его заберу.